Наконец-то я переехала. В очередной раз повторяла я себе. Моей радости не было предела. Сбылась наконец-то моя мечта, я живу отдельно от своих родителей. Вчера я разобрала все свои вещи, а сегодня решила сделать себе небольшой праздник. Так как на улице шел дождь, то я просто осталась дома. Целый день провалялась в кровати, смотрела фильмы, да и так, занималась мелкими вещами. В какой-то момент я уснула. Проснулась от тяжелого стука за стеной. На часах была ровно полночь. Этот стук повторялся с определенной периодичностью. Я прислонила ухо к стене, но за ней не было слышно ничего, кроме этого стука. Внезапно звуки прекратились. Меня это немного взбесило. Все-таки это моя новая квартира. Через какое-то время я все-таки уснула. На следующий день я пришла домой после работы, поужинала и включила какой-то ужастик. Но после просмотра у меня остался какой-то страх. Я вспомнила вчерашний стук. За стеной, откуда он доносился, я ни разу за 3 дня не слышала никаких голосов. Мне показалось это странным. Я приняла душ и легла спать. Я еще не успела уснуть, как ровно в полночь опять раздался этот стук. Ту же самую стену с периодичностью в несколько секунд. Я сильно со злостью стукнула в стену, и звук прекратился. Но через какое-то время он продолжился с еще большей силой. Как и вчера, через какое-то время он прекратился. На следующий день после работы я решила зайти к соседям и узнать, что у них по ночам происходит. Но дверь мне так никто и не открыл. Я постучалась в другую квартиру, мне открыла бабушка, которая мне сказала, что в этой квартире со мной проживает мужчина с дочкой, но их там уже неделю как нет. Они уехали куда-то в гости. Я ушла в свою квартиру в полном непонимании, что же там происходит. В эту ночь я ждала, когда снова наступит полночь, и опять назначенный час начался стук. Через 5 минут все опять прекратилось. На следующий день, опять после работы, я пришла домой, и у меня не было никакого желания спать дома, но деваться было некуда. Около полуночи я решила выйти в подъезд, чтобы не слышать этот противный звук, но немного замешкалась, и опять он начался. Я как смогла быстро выбежала в подъезд, и тут я увидела, что дверь в соседнюю квартиру немножко приоткрыта. Я сначала заглянула туда и начала звать кого-нибудь, но была полная тишина, кроме этого стука. Я сделала шаг в квартиру, и тут дверь с силой захлопнулась, и я поняла, что я попала в ловушку. Со всех сторон полезли черти, которые обхватили меня со всех сторон и понесли на кухню, где на плите стоял огромный чан. Кто-то из них начал открывать крышку, и я поняла, что меня хотят заживо сварить. Я закричала. Тут я проснулась. Боже, ничего себе, сон приснился, видимо, перенервничала. Все-таки первый день в новой квартире. Надеюсь, соседи будут не такие, как в моем сне. Если вам понравилась эта история, ставьте лайк и подписывайтесь на канал.